Опечален царь-батюшка, опечален, грусть, тоска меня сжигает, сердце болит, инфарктушка, миокардушка, инфарктушку, жду дня на день инфарктушку, миокардушку, стенографию, нету, стенокардию, стенную кардию жду, обессилели мои нервушки, нервушки сдают, нервозный стал, есть, черпаю нервами своими, за страну тужусь, тужусь за страну, за вас, дедушки, дедушки мои, все, лелеюсь, беспокоюсь, беспокоюсь за дедушек, братушки, дедушки, стенокардисты, дантисты, эти дактилоскописты, телескописты, маккартнисты, этот, музыкантисты. Болею, болею, душой ратую всем. На дворе зима, и лошадка, снег почуя, все бродит по цепи кругом. Все бродит по цепи кругом, направо сказки, понимаешь, заводит, налево песню «Облади, облада» поет. Вот как, какие цепные реакции могут в мире произойти. Не представляете, не представляете. А на дворе мороз трескучий, а в кармане ничего. Стоит на всякий случай, вся надежда на него. О как, надежда только на меня. Надежда только на меня. Надежда только на себя должна быть надежда. Надежда и подземелье она, надежда. И во дворце надежда, надежда царь. Разоденут, понимаешь, в жару. Наденут царские одежды, тяжело носить шубейки горностаевы, тяжело соболя носить. Я тоже сирота. Теперь сирота. Один сиротский. Сейчас, помню, взяли ты меня из сиротского. Подкидышем я был, подкидышем. Нет, не был я подкидышем. По всем бумагам можно проверить. По всем бумагам проверьте. Хочешь, верь, хочешь, проверь. По всем бумагам. Царь я. Больно. Царь, царь, батюшка, есть он царь. Царь, всем голова. К концу концов, в конце концов, к концу голова. Лучше быть головой мухи, чем хвостом льва. О как! А я головень, царь головень. У меня в голове такой пузырень сейчас. Большой каменюка сидит. Как царям говорю, верьте мне. Вера, она всегда вера. Надо верить, верить, верьте. Вот. Один бобыль бобылем. Все и бросили меня все. Вот так. Народ хоть со мной. Народ со мной. Со мной я с народом. Заживем, запоем и будем. Еще будет на нашей улице праздник. После споем с тобой, Лизавета. После. Так что жизнь, она такая штука. Надо задумываться перед тем, как сделать. 7 раз отрежь, 1 раз отмерь. Кесарем да помясарю. Кесарево да помясареву. Чтобы так вот было. Кортик. Чтобы у каждого кортик был на кесаря. На врага. Заточим зубья. Вот так. А если не будет зубья у нас заточены, возьмем и ничего не будем делать. Будем сидеть вот так вот, ждать, пока придет кто-то, дядя. Придет дядя и все за нас сделает. Сейчас, ждите. Не дождетесь. Самим нужно предусматривать все. Ну так, вот что я вам скажу, братья мои, сестры мои. Понимаете? Это не про меня, это другой был царь.
Хотя ты сам тот виноват был. Дочку не мог воспитать этот Горох, царь Горох. Сидит, понимаешь, Горох у него в одном месте. На Горохе. Сидит на Горохе, Горохом погоняет. Горох любил страсть, любил Горох. Мочи не было, Горох любил. И там у него семейка такая гороховая была. Горошина. Большая горошина. Семья Горохов. Это, как его звали-то? Степан Горохов был. Я помню, какой губернии. Царек-то не очень царек. Но. И народишко у него плохо жил. Плохо. Ну, слава богу, Горохов был. Засажал всю страну горохом свою. Горохом, понимаешь. Говорит, хлеба не надо. Хлеба не надо. А эти, говорят, его людишки-то, а бросается один. Раз, нарежь это. Раз, слушай. Ребята! Говорит, ребята! Смены не будет. Вот так вот. И не было смены у них. Копали они узкоколейку. Рыли, понимаешь, с этими билетами со своими. Рыли узкоколейку, чтобы накормить страну. А это горох и все. Все. Только горох. А от гороха их пучит. Пучит. Просто пучит. В страну не войти. Просто не перейти границу. Заходишь, это, как начинает просто, аж просто наворотит от такой страны. Горох. Я же не говорю, по маленьким дозам можно горох. Ну, зеленый горошек в салат, там, оливье, или еще чего. Нормально. Я сам не прочь гороху-то отведать. Горошек зеленый. Вот тоже люблю горох. Но не в таких количествах. Нет. Меня тоже один раз вот съел я банку этого зеленого горошка. Как меня понесло. Как меня понесло. Я весь бегал по нему. Этим реактивным снарядом, понимаешь, носился. А эти слуги, вот чуть тогда и меня не кинули все. Говорят, с таким вонючкой вообще не хотим знаться. Царь должен быть царем. И это тронет ровно, и не рыпать.